Всем привет! Сегодня у нас 26.07. Еду я по магазинам. Сегодня у нас суббота. Вот. Ну и пока еду по магазинам, то решил тут записать такое видео, поговорить, высказаться по поводу вот этих протестов, которые сейчас происходят в Украине, ну в том числе в Киеве. Вот. Поедем чуть-чуть таким путем. Ну, смотрите, что самое интересное, да? Во-первых, самая интересная тема это против чего же протестуют люди? Ну, люди не протестуют против войны, люди не протестуют против э, незаконности Зеленского, да, что он там это, не протестуют против КЦК, вот таких вот никаких протестов нет. Есть протесты по поводу того, что пытаются, значит, там что-то сделать с, САП, с набу. Ну, во-первых, давайте разбираться, что такое SAP, что такое набу. Это некие искусственно созданные э, конторы. Смотрите, в чем там как бы основной прикол. Э, в Конституции. Украины. Вот этих вот контор, ни САВ, ни НАБУ, их просто-попросту нет. Ну, не существует таких контор. Создавали их, ну, создавали якобы с благой целью, значит, с, чтобы бороться с коррупцией, сажать коррупционеров там и так далее и тому подобное. Но по факту, если вы посмотрите, то они кого-то посадили, они что-то такое сделали? Нет. То есть по факту это очередные бесполезные конторы, которые э, сидят, на них тратится э, нормальный бюджет, они при этом ничего не делают, у них, соответственно, есть бронь, у них есть э, хорошие зарплаты, у них есть э, хорошая пенсия в дальнейшем, ну то есть люди полностью в шоколаде. Причем, если вы посмотрите, на каких машинах они ездят, то сопоставив их заработные платы с стоимостью автомобиля, там сразу четко будет понятно, кто же занимается коррупцией, кто ее крышует там, и так далее и тому подобное. Вот, поэтому вот так. Примечательно еще в этих всех протестах следующее это бездействие всех вот этих силовиков, в том числе бездействие вот этого челнограя нашего и так далее и тому подобное. То есть, смотрите, если бы люди вышли против ТЦК, то их бы э, мигом скрутили, приехала бы СБУ, на каждого бы завели дело и так далее и тому подобное. То есть, ну, это бы все закончилось плачевно для людей. Но тут... Никто никого не трогает, им позволяют выходить, собираться. Более того, им позволяют против Зеленского что-то говорить, против этого члена рая. То есть из этого делаем элементарный, несложный вывод, что это какая-то мощная сила, которая может противопоставить себя Зеленскому давайте рассуждать, кто это может быть. Ну, первое, что приходит на ум, это, конечно же, могут быть кураторы из-за границы. Ну, то есть кураторы из Великобритании, Соединенных Штатов Америки, да, это первая сила. Вторая сила, это может быть Ермак. И вот тут, вот тогда уже это все становится более интересно. То есть, если Ермак позволяет себе а, вот так вот э, выводить людей значит он почувствовал силу то есть он уже понимает что он может в принципе э, сместить Зеленского при этом э, сам он останется у власти ну то есть я думаю тут понятен доход да, рассуждений то есть он понимает что он будет делать как он действует там и так далее и тому подобное Поэтому Поэтому вот такие вот дела. Если это действительно Ермак занимается таким, то тогда э, смело можно сказать, что это все печально закончится в Украине. Почему? Ну, потому что это приведет к Майдану, приведет к какой-либо гражданской войне. Люди сейчас озлоблены люди доведены до ручки, поэтому это все может колыхнуть, как просто как спичка, не колыхнуть, а ну или колыхнуть, да, колыхнуть массы, а как спичка она может вспыхнуть, полыхнуть, вот. Ну и думаю, что таким образом просто прощупывается почва, насколько реально это все сделать, как это можно сделать кто будет поддерживать. Вполне возможно, выявляются, скажем так, какие-то оппоненты режиму. Ну, то есть происходит, скажем так, разведка боем. В любом случае, закончится это все плачевно, я больше чем уверен. Причем, я же говорю, что даже, по сути, не важно, какой итог будет будет ли смена Зеленского, не будет ли смена Зеленского. Закончится это все однозначно плачевно. Ну а дальше, пока трудно обо всем этом говорить, надо просто наблюдать и выждать определенный срок. Я думаю, что это неделя-две. И там уже будет, скажем так, все понятно. Вот На этом я видео буду это заканчивать. Если видео понравилось, то ставьте лайки, пишите комментарии. Если не подписаны на канал, то, конечно же, подписывайтесь. Ну и до встречи в следующем видео. Всем спасибо и пока.